Надо, я думаю, возле для шкафа стать. Ё-моё, что это такое? Там кто-то летит, он надо. Что это за раш? Всем привет, друзья, вы на канале Sonic Play. Сегодня мы с вами будем играть в Это Режим Чихахос. Це я не знаю, що це буде за такий режим. Це якийсь новий режим, як я поняв, в Дорсі. І тут в ньому щось буде Е, Поки що Дорс чомусь обичний звичайний отель, я не знаю, що тут в ньому буде. Так, підкремаємо першу двері. Поки що реально... Дорс. Да. Так, ось сюди шкафчики беремо. Ой, це що, рандом івент какой-то. Блекпент. Капець, все стало темно, а я тепер нічого не бачу. Якось це, звучало странно. Неудобно. Ще хотів сказати те, що продовження по по прошлой серії я не буду знімати, потому що там уже нічого робити, і той режим дуже сильно важкий. Ссылка на прошлую часть будет в описании под этим видео. Там я снимал режим под Урсу, очень сильно старый. Серия интересная. Так, снова какой-то рандомный ивент сейчас будет, я не знаю, что сейчас будет. О, ключ как раз нашел. Мур-ивент. Какого-то много ивентов будет. До сих пор, кстати, вот этот черный режим не пропал почему-то, не знаю почему. Какой-то очень сильно долго Ого, он да. Наверное, кстати, до сих пор этот чувачок из зимнего ивента. О, все. О, все, наконец-то обычный дурс. Ой, раш, идти надо спрятаться в шкаф. Так, все, он пролетел. Опять за разбуда экис ивент. Что то разбуда? 50. 1 хп, 50% у, хп. Ну, нам вниз. Потому что я чувствую, что там раш тут. Ага. Я теперь ничего не бачу. Потому что у меня похитилось зрение, как понял, в игре. Наконец-то он пропал, серьезно. Я тут очень сильно мешался. И мое моя Ивент в море, ивент. Опять мне не дали много каких-то ивентов. И тоже на 200 секунд. Реально, какой-то очень сильно много. Так, нам вот сюда и треба, я как понял. 16 дверь. Так. Скоро мне интересно до сих пор нет. Опять какой-то ивент зараз буду. Так. Раст какой-то ивент. Все какие-то куричного, а ничего себе. И старая. Опять какие-то ивент зараз будут. Ага, сейчас придет лукмены какой понял Ладно, надо, надо будет убережным. Ага, он вот он стоит, я а его и вижу. Кстати, мой первый сейчас пропадет. Так, з з новый кисемент. Ой, ё-моё. Так, я теперь продолжу с вами швидкий. Ну, это было не долго уже. Так, заразу снова сейчас буду. Батлэм мувент. А, мне дали скорость какой то Ё-моё, я не могу шкафчик открыть из за своей швидкости. Так. Ага, мне еще прыжок дали. Каким-то образом, я не знаю. А как это? Мы ничего не сдал еще прыжок. Нет, случайно не ожидал, когда мне его дал, кстати, я не знаю. Так, уйдем, случайно. Как заспавнили амбуша? И... Так, зараз лучше от него спрятаться. Не ожидал, конечно, что амбуш появится в этом режиме, серьезно. Так. Ладно, тут посидим уже. Муревен, кстати, первый пропадет. И Раш как раз улетел. Амбуш как раз улетел. Это законно хорошо. Зараз, зараз новый кисть будет новый ивент симутирован, О, сейчас сик будет и рандомный экис новый ивент. Так. Удаление полностью предметов, но у меня так и вроде бы это предметов никаких не было, тоже поэтому. Можем и набояться все-таки рожно получить. Ну как, у меня было, конечно, цея, бутылка, но я ее уже выпил, у меня и нету. Так, зал снова будет вент, господи, вент на венте. Фигур мод. А, я ничего не бачу, прекрасно. Ой, что это? Нико тайф, я кисе вент. Ой, мое Глаза стали зелеными, капец. Они же раньше были фиолетовыми. Так. рассмотрим, что буду. Опять рандомные венты кисть. Так. Тесса какой-то. Все, тебе пролезну кулером стало, капец, конечно. Ладно, все. Вроде бы это не так сильно, что не будет мешать, я надеюсь, прохождение. Идем Это не, это будет мешать, потому что я не вижу голубый свет. Я не знаю, да его. Все равно. Так, пристегивайте мне. Так, нам сюда потребуют. Так. Ага. Куда нам дальше? А, вот сюда прямо. Разумеется. Так, все прошли. Так, ты сам? Ой, ё -моё, а он, кстати, не близко. Капец. Сик недалеко был от меня, он меня, меня надугнал. Ладно, зараз разного какие-то ивент будет. Так. Фалм он. Что это фалм -он, Я не знаю, что это за такой фалм -он. Так, я в кстати, нашел как раз. Ты Темно. Так, рандомный ивент. Ой-ой-ой. У меня здоровье упала. упало. Так, рандомный опять ивент какой-то. Спа... Мне за спальню кого-то неизвестного. А кто это? Надо, я думаю, возле для шкафа стать. ⁇ -мо ⁇ что это такое? Там кто-то летит, у надо. Что это за раш? Какой-то раш странный пролетел бы, бачила. Что в зале было, я не пойму. Реально, какой-то странный раш пролетел. Он меня, кстати, что него убил? Я думал, он на меня это сейчас нападет и убьет. Ладно, он зато хотя бы показал, куда мне идти надо. Вот эту дверь. Заразно будет идти с рандомный ивент. Спаун фенейд энтити какой-то. Я не знаю, ладно, я не знаю, кто это. А, я понял, кто это. И он меня сейчас убьет. Да, он убил меня прекрасно. Это все-таки был враж. Да, конечно. Я, я не понял просто, как, какого фэнтези, фэн кто это вообще реально. Я не понял. Тут все такие, ладно. Ну, просто это на... Тут то прилетіла, я не знаю. Ладно, давайте на цьому відео заканчиваємо такий странний режим. Я по ньому ще зніму серію. Зупинилися ми в цій серії, виходить, на 44-й двері. Ладно, давайте на цьому відео заканчивайте, на цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Дивіться на мої відео зліва та справа. Ссылка на прошлую частину буде в описані під цим відео. На цьому все. Всім пока-пока, побачимось.